Есть ли какие-то, давайте еще опять же вот судим, пойдем так, э, ритм жизни города, да, а есть ли какие-то вещи, про которые спорят, например, да, горожане? О, я имею в виду не в том, э, имеется в виду, взять, если взять какие-то проблемы, э, которая вызывает, не то, что сухое, собрались, ломать то не ломать, да, или переносить или куда, а которая вызывает э, разные точки зрения. Вот есть какой-то может быть, это какой-то конфликт, который длится. Может, это наоборот э, не конфликт, а какой-то какой общий, э, общий, праздник. Да? Больная тема. Больная тема. Да, ну вот что, Если ну, давай еще конкретнее, что интерпретировать, Оно должно цеплять, э, ну, по крайней мере, какие-то разные аудитории. Что это такая за тема? А,

С чего я начинал? Вы видите, что музей это такая машина для обсервации. Когда мы просто на улице, это одно. Это одно ощущение, то есть это только, это опыт только, это еще не, поним, это еще не понимание, чтобы понять, нужно где-то отойти, нужно посмотреть, возможно, музей. возможно, вот возможно такая вещь и было бы каким-то э, таким камнем не уже не споткновения, а наоборот фундаментальным, которое вот, если действительно сделать от торговля как явление культурное. Но существует только два ответственных взаимодействия в обществе. Это либо торговать, либо отнимать. Это либо торговля, или война. Мы любим торговать. Вот. У нас, да, на самом деле, очень фор... миролюбивые посылы. И... Город формировался как торговый центр. Как торговый центр. Это, это тема для интерпретации, да. на самом деле. Да, мире. и купеческая, что была масса. И и город и купеческий да. был. На самом а деле, он он это не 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 тема для интерпретации, которая подтягивает разные аудитории, которая а, важна, для разных аудиторий. Потому что человек иногда mm -hmm. -то mm -hmm. торгует, у mm -hmm. него чувство mm -hmm. такой mm -hmm. э, для кого-то может быть чувство неполноценности, Что ты с удалась, если я торгую? То есть кто-то mm -hmm. очень mm -hmm. тщательно стирает вот эти следы. Потом, даже если он становится... Э там богаче. У них пытается не говорить это торговле. А это, это он говорит. Я знаю, например, одного, даже сейчас уже как меценат, даже как светился на музейном поле, он сделал свой капитал тем, что он до сих пор имеет целую сеть торговых точек на Соломенском рынке. Но сейчас он больше пытается говорить о каких-то там, э, там историях э, печати, мы ну, имеется в виду, или еще каких-то вещах. Но э, в, в своем образе жизни он тщательно стирает вот это, эту вещь. И это на самом деле э, ведет к каким-то, ты понимаешь, что э, чувствуешь, что это не так, и пока не знаешь этого человека, возможно, возможно, то же самое, если на уровень простого человека, которого сейчас стоит, возможно, это его психологию изменит, если он видит, что то, что он, чем он занимается, это не просто купи-продай, а это некая действительно культура, это вот один из типов взаимодействия, альтернатива войны. Вот это уже не как интерпретировать. Давайте еще, да, торговля, я захватим, я, ну, я, я да, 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 выделил. Да, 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 давайте да, сейчас, давайте вору, сейчас вору, вору. пока сюда не нет. углубляться, и мы и пока попытаемся еще что-то найти, потому что этого мало. Что еще интерпретировать? Это связано на самом деле, вот кто-то сказал рейтинг города, да? Вы сказали рейтинг города. Вот это связано, торговля задает рейтинг города. Правильно базарный день или не базарный, что, что привезли, что созрело, да, что... Да, да. дальше, да, да. а что еще? Да, давайте, да, еще. Да, что? Да. давайте еще да, Существует... История личности. давайте тут, это слишком большая рамка. А, не <соценно> а, Но если мы привяжем не, торговлю, так, так... мы можем историю города и через личности рассказать. О чем? Я имею, город. Да, хорошо. Угу. А о чем э, спорят? Может, о какой-то личности или какой-то тип? Вот есть вот, э, знаете говорят антики да вот в каждом городе есть какие-то антики то есть какой-то человек который как бы воплощает вот ну, давайте... оплата выданцов ну уже об этом говорили да? это ну, хорошо а теперь есть какие-то антики которые воплощаются постановления на этого народа. Политические. Да, да мы же говорим не о политических. Мы но в мире. Ага, ага. Ведь, ведь в чем дело? Почему я сказал антики? Потому что это можно сказать о человеке, не называя его э, фамилию, не вывешивая его портрет, но сказать иносказательно, так? И все будут понимать, что это интерпретация вот этого отношения личность города. Что, если говорить суть этого конфликта, вот что там, если снять вот чисто такое биографическое, если по скрипсти? Что там? Вот вы говорите, ну я так понимаю, что есть некие люди, которые на чем-то поднялись, и они начинают влиять. Да? То есть личность, это же личность это влияние. Да, в чем суть этого влияния? Или в чем направление, в чем... Сыну там. Ой, -ой, Ой, вот лучше туда не лезть. ее так приедешь, а мама не аривай, заходите подвал. Быстро. Быстро. Главное сказано Денисом было, чтобы не плохих людей, но плохих людей, чтобы не было на таких уровнях Есть плохие поступки? Маленький поступок. Сказать так вести себя. То есть, ты неплохой человек, ну как смесь, а чиновник, вот красный шок. Вот Вещи во Львове, которые у нас дешевле на порядок, чем в языку. А найти нечто в истории, как если использовать особо язык. А если наоборот тут историю использовать не как дидактический учебник, а как такую набор типажей, где можно вытянуть какой-то типаж, сказать вроде как бы об истории, но на самом деле сказать о современности. То есть как бы такую энеиду только не в Иргиле, а там какая-то вот... <реклама> Ну, знаете, я думаю, что можно было бы вот на этой теме поставить паузу и сделать всем как домашнее задание. Вот действительно я подумать, потом, как я вы что говорите, что... Можно проинтерпретировать так, чтобы было... Я опять хочу вернуться к началу, о чем мы говорили, что музей – это как банк. Да? Музей – это не просто место музей, это то, где конвертируется информация в знания. То есть должно быть какой-то прирост чего-то, как сделать, чтобы эта интерпретация надавала прирост, да? чтобы, возможно, это было развлечение, такой фан, развлечение, но которое обучали. Это не тот город. Такой город скрыт под одним одеялом, поэтому если где-то мы начнем о кого-то, о ком-то, говорить языком, и сразу поймут, что оно все бабахи, это и... Ты это слишком, здесь <связь> это слишком, здесь это относительно, так скажем, честными, да, и предпринимателями вообще, так скажем, бессовестными, да, если мы говорим о торговле. Чтобы показать, что ребята, ну как-то имейте совесть. Ну, давайте да. да, преподаватели, преподаватели, и давайте даже морально-энергетические какие-то нормы. Прекращайте. Сегодняшний преподаватель, политиков, мы не трогаем. Культура вообще, конечно, вытекает. И еще такие вещи, как УПН. Есть, грубо скажем так, вот, чтобы в процентном содержании в городе есть 20% жителей, которые вообще не причастны к жизни города. Но при этом они достаточно интеллектуально рослые, взрослые, они ездят, живут своей какой-то жизнью, а на город смотрят как на какой-то зоопарк или звери, в мире животных. Вот это правда. А все остальные, они вот, варятся в этом, и им все привычно, им все устраивает, им все нравится. Просто им сравнить не реально. И я скажу так, что есть доминирующее большинство мелитопольцев, которые дальше из Запорожской области вообще никуда не выезжали. И точка. И это кошмар просто полный. И о каком-то там говорить развитии. А что делать? Они да, же пытаются говорить об этом. интернет есть. Да, Через интернет. Не Поэтому, когда ты иногда слушаешь, ты просто сидеешь. и ну думаешь, господи, о чем оно значит. там вообще как несет, О чем оно? Ну, не, не, не было возможности у людей, но не было. Возможность не выезж. есть всегда. Это значит да. желание. Да, потому что нет. Желание. Автостопом сел, поехал. Нет вообще проблем. Да, особенно если ты делаешь. Возможно, возможно, еще каких-то хотя бы две темы для интерпретации. Смотрите, только что сказали про маленькую транспортную мобильность. Может, тогда сказать только как это путешествие, транспорт какой-то, взаимодействие взаимодействие города как с окружающей средой, то есть в посмотреть, mm. потому что у нас есть города по обратению сюда с да. Ты да. подумаешь, что оно не выезжало. Вот это, это а согласен. А а а а вот и все. Уважение. Уважение. Речь вы все-таки понимаете, не зависимо от этого усиленного проекта. Он должен быть не только как бы таким академическим, он должен быть на земле, он должен цеплять он должен вызывать спор когда об этом будут когда о выставке музейной будут спорить на остановке да, или будут да, спорить, да, будут будет, спорить будет, за прилавком, да, это значит что да, он сделал свое дело значит да, что, да, он, да, он да, заставил да, говорить вот что он заставляет да, это не да, и говорить люди начинают говорить, да, говорить да. это значит что начинает они по крайней мере начинают освобождаться от какой-то верхней котки в мозгу, нарастает какая-то другая, да? У нас подручники советского, еще радянского периода, мы здесь все справы. Мы их читаем. Ну, потому что это нет. Пишите свои.